24 декабря 1971 года, это был день перед Рождеством, пассажирский самолет перуанской авиакомпании «Ланса» вылетел из столицы Лимы, направляясь в город Пукальпа. Они вылетели около полудня, и примерно через полчаса самолет встретился с грозовым фронтом. В принципе, декабрь – это влажный сезон в тропиках, и ливневые дожди с грозами были типичны. Командир экипажа не хотел срывать расписание, он не хотел опаздывать, был предпраздничный день, и у него было еще несколько рейсов. Поэтому он принял очень рискованное решение. Он решил не обойти грозу, а проскочить сквозь. В самолет ударила молния. Молния ударила в крыло, в правый двигатель. И от удара крыло было вырвано с мясом. Самолет начал резко пикировать вниз, разваливаясь по дороге. Его обломки упали в тропический лес внизу. Пожар на земле был практически сразу затушен сильным дождем, после чего джунгли сомкнулись сверху. В течение 10 дней поисково-спасательные бригады на вертолетах и маленьких самолетах облетали предполагаемое место происшествия, пытаясь найти место катастрофы. Но поскольку самолет начал разрушаться в воздухе, его обломки раскидало на очень большую площадь, и там не было одного места катастрофы. Самолет был фактически размазан по джунглям, и под кронами деревьев этих небольших обломков самолета было не видно. В течение 10 дней проводились поиски, которые не привели ни к каким результатам, после чего было решено спасательную операцию прекращать. Самолет был объявлен пропавшим, и все 92 человека, которые были на борту, пассажиры и члены экипажа, погибшими. А на 11-й день из джунглей вышла белокурая девочка-подросток. Она была одета в цветастое мини-платье и одну сандалию. Она была вся покрыта царапинами и глубокими рваными ранами. Один ее глаз был таким заплывшим, что она не могла видеть. И она сказала, что она была на борту пропавшего самолета. Она упала с неба с 3 километров в джунгли, выжила, после чего она 10 дней, одна-одинешенька, не имея никаких припасов, пробиралась через джунгли, и она вышла к людям. Ее звали Юлиане Кепке, ей было 17 лет, она только что закончила среднюю школу, и сегодняшний рассказ о ее приключениях. Юлиане Кепке родилась в Перу, в Лиме, но она была дочерью немецких эмигрантов. Ее родители были зоологами. Они работали сначала в Музее натуральной истории в Лиме, а когда Юлиане была уже школьницей, они переехали в Пукальпе, но не в сам город, а они организовали экологическую станцию рядом с городом, то есть в джунглях, где они поселились всей семьей. И маленькая Юлиане в течение нескольких лет жила в джунглях, как Маугли, у которого были родители-ученые. Она жила как индейский ребенок, она умела водить пирогу, она различала съедобные растения, она отличала птиц по голосам, она знала, чего в джунглях бояться и чего не нужно. У нее была собака и ручной тукан. И я думаю, что у нее было совершенно замечательное и очень интересное детство. Но в какой-то момент вмешалось Министерство образования и потребовало, чтобы ребенка вернули назад в школу. Юлиане с матерью вернулись в Лиму, где девочка начала ходить в обычную школу для детей-иммигрантов, а их отец остался на станции. И они ездили к нему на каникулы. В 1971 году Юлиане эту школу закончила, она сдала выпускные экзамены, она протанцевала на выпускном бале. И 23 декабря они с мамой должны были лететь к отцу на станцию, чтобы вместе встретить Рождество. Причем ее отец предупреждал их, чтобы они не пользовались самолетами компании «Ланса», потому что у этой компании была крайне скверная репутация. Но они очень хотели вместе всей семьей провести праздник и решили рискнуть, потому что лететь было недалеко, и они подумали, что ничего не случится. По воспоминаниям самой Юлиане, когда самолет влетел в грозовое облако, им всем показалось, что наступила ночь. На самом деле была середина дня, но за иллюминаторами была непроглядная чернота. Самолет начало очень сильно трясти. Был гром, молнии, было очень страшно, и когда молния ударила в крыло, мама Юлиане сказала: «Нам конец». После чего Юлиане помнит, что взревели двигатели,
Самолет резко пошел носом вниз. Начался страшный хаос, грохот и шум, который в какой-то момент вдруг прервался, и она почувствовала ветер на своем лице и полнейшую тишину. И когда она открыла глаза, она увидела джунгли под собой. Она все еще была пристегнута к креслу, и она висела на ремнях. Кресло было сверху, и она летела лицом вниз к земле. И джунгли под ней были похожи, как она потом говорила, на капусту брокколи. И в этот момент она потеряла сознание. Она очнулась на земле не сразу. Она очнулась примерно через сутки. При падении Юлиани получила очень сильное сотрясение мозга. Она также сломала ключицу. У нее треснула кость в ноге. И она получила множественные раны, когда она падала вместе с сиденьем, к которому она была все еще прикреплена на ремнях безопасности, через кроны тропического леса и через все эти ветки и лианы. Она чувствовала себя очень плохо, и в первые пару дней она фактически то приходила в себя, то снова впадала в забытье. Она помнила, что вокруг нее шел непрерывный дождь, в какой-то момент она смогла отстегнуться, и она укрывалась под сиденьями, под рядом из 3 сидений от тропического дождя. Она не чувствовала боли, она не хотела есть, она чувствовала только очень сильную тошноту и слабость. И попервой она пыталась вылезти и передвигаться вокруг на четвереньках. Она пыталась найти других выживших, но обломки самолета и людей раскидала по джунглям на очень большой площади, и Юлиане не удалось найти больше никого живых. Через 3 дня она начала вставать на ноги и перемещаться вертикально. Она не смогла найти один из своих сандалиев. Еще хуже того, она потеряла очки, а они ей были нужны. Юлиани говорила, что она слышала вертолеты над ней, но она не могла их видеть через кроны деревьев, и они тоже не могли ее видеть. И через какое-то время звук вертолетов исчез. Потому что сначала поисковая группа в принципе вела поиски в правильном месте. Они не видели самолет, но они кружили над ним. Но они постепенно, день за днем, расширяли радиус поисков, и в этот момент Юлиана перестала слышать самолеты. И она поняла, что ее никто не спасет, и ей нужно как-то спасаться самой. Юлиане вспомнила, что ее отец рассказывал ей, когда она еще жила с родителями на экологической станции, что в джунглях однажды застряла британская экспедиция. У них случился несчастный случай, они вынуждены были остановиться и послать одного из своих за помощью. Этот парень пошел через джунгли и заблудился, но в конце концов ему удалось выйти к людям. Вот что он сделал. Он начал следовать течению ручьев. Потому что если вы оказались в глуши, в лесу, где почти никто не живет, вашей единственной надеждой найти людей будет следовать воде. Маленький ручей будет вливаться в большой ручей будет вливаться в реку, а на реке будут жить люди, потому что в глухом непроходимом лесу или в сельве, или в тайге люди всегда живут по берегам рек. И Юлиане решила делать то же самое. По счастью, ей за эти 3 дня, пока она находилась на месте катастрофы, удалось найти родник. Это был очень маленький родник, и она решила следовать течению воды. Живя в джунглях, Юлиане знала, что самой большой опасностью в воде для нее являются не пираньи и не крокодилы, а маленькие пресноводные скаты, которые лежат в песке на кромке воды, и их иглы на самом деле ударом могут убить человека или сделать его тяжело больным на много дней. Поскольку она была босая на одну ногу, ей приходилось постоянно тыкать палкой перед собой, чтобы убедиться, что она не наступит на ската. Она двигалась очень медленно, но тем не менее она продвигалась ниже и ниже вдоль ручья. Юлиане вспоминала, что она практически не чувствовала боли от своих ран. Она также не чувствовала голода, она постоянно хотела пить, но воды вокруг было очень много. Даже еще до того, как она нашла родник, весь этот обильный дождь, который падал на нее с неба, оставался в листьях деревьев, и у нее никогда не было проблемы с питьем. Она собирала дождевую воду
На месте катастрофы самолета ей удалось подобрать кулек с конфетами. Она не хотела есть, но она знала, что ей нужна и какая-то еда, и поэтому она просто прихватила его с собой и старалась каждый день съедать по паре конфеток. Из всех ран больше всего ее беспокоила открытая рана на ее плече, потому что в этой ране развелись личинки мух. В тропических странах это очень большой риск. И Юлиана видела такие зараженные раны на своей собаке, когда она жила на станции. Мясные мухи немедленно откладывают яйца в открытые раны, если вы ее вовремя не забинтовали. И это то, что с ней случилось. И у нее в ране начали копошиться вот такого размера личинки мух, которые вгрызались в ее плоть. У нее было кольцо, не замкнутое кольцо, разомкнутое кольцо. Она попыталась использовать его как пинцет, чтобы вынуть личинки из раны, но ей это не удалось сделать. В один из дней Юлиане услышала крики птиц, которые она смогла узнать. Это были крики хохлатых кур. Несмотря на свое смешное название, хохлатые куры – это солидные большие птицы очень древнего вида, близкие родственники динозавров. И Юлиане знала, что эти птицы всегда живут рядом с реками, на большой воде. И когда она услышала их голоса, которые легко отличить от голосов других птиц, она перестала следовать извилистому течению ручья и пошла напрямки через лес и вышла на побережье реки. Это все еще была очень маленькая река. Это был фактически большой ручей, сильно заросший с обоих сторон. По нему нельзя было плавать на лодке. И это была большая проблема. Но Юлиане знала, что извилистые реки могут сужаться и расширяться в своем течении. И если на протяжении какой-то протяженности реки эта река становится проходима на лодке, то местные люди, индейцы, будут использовать ее как транспортную артерию. Нужно только добраться до этого места. И поэтому она продолжала следовать течению реки. Через несколько дней пути она была уже настолько слаба, что она практически не могла идти. И поскольку река уже стала достаточно полноводной, Юлиане просто начала плыть. Она легла на спину и позволила реке нести ее по течению. Юлиане знала, что в воде у нее меньше шансов подвергнуться опасности, чем на суше. Вокруг нее в реке ныряли крокодилы, но она их не боялась. Она знала, что от животных на суше может быть гораздо больше вреда, чем от крокодилов, которые в нормальной ситуации не нападают на людей. И так она день за днем плыла по реке, окруженная крокодилами, пытаясь добраться до какого-нибудь поселения. На 10-й день пути Юлиане увидела лодку. К этому времени она была уже так слаба, что она думала, что это у нее галлюцинации. Она поверила, что это на самом деле лодка, только когда подошла к ней вплотную и взялась за нее двумя руками. В этот момент она поняла, что, может быть, она спасена. Она начала внимательно смотреть вокруг себя и обнаружила, что от лодки вверх по склону идет тропинка. Здоровому человеку понадобилось бы пару минут, чтобы подняться на этот склон, но ей пришлось это делать на четвереньках, и это заняло у нее пару часов. Но наконец-то ей удалось вскарабкаться наверх, где Юлиане увидела шалаш. К сожалению, он был не жилой шалаш. Это был шалаш, в котором хранили навесной мотор от этой лодки и канистру с бензином. Так вот, Юлиане вспомнила, что когда ее собака получила рану, в которой развились личинки мух, ее отец на станции промывал рану керосином. И вот что она сделала. Она отсосала немножко бензина из канистры и полила свою рану. Чуть не потеряла сознание от боли. Но личинкам это тоже не понравилось, и они начали эвакуироваться из раны сами. После чего Юлиане удалось просто пальцами вырвать их из своей плоти и выкинуть 30 штук. Потом, когда она доберется до госпиталя, там из ее раны извлекут еще 20. Она переночует на полу в этой хижине, раздумывая о том, что, может быть, на следующий день она сможет взять лодку и продолжать свое путешествие на лодке. Вряд ли она сможет стащить вниз мотор и установить его на лодку, потому что у нее не хватит сил. Но поутру она услышала человеческие голоса, которые показались ей ангельским пением. Из леса вышло 3 местных, это были дровосеки, хозяева этой лодки, которые, увидев
белую белокурую девочку с заплывшими кровавыми глазами, покрытую грязью и кровью, перепугались так, что чуть не сбежали от нее назад в джунгли, потому что они приняли ее за привидение, за какого-то лесного духа. Джулиани обратилась к ним по-испански, потому что она с детства, живя в Перу, говорила по-испански как на втором родном языке, и объяснила им, что она из разбившегося самолета. И они знали, что самолет потерпел крушение, потому что у них было радио. Они уложили Юлиани в эту лодку и отвезли ее на свою лесозаготовительную станцию, где уже нашелся доктор, который перебинтовал ее раны, и летчик на маленьком самолетике доставил ее в город. После чего уже в больнице Юлиани поговорила со спасателями, ей удалось объяснить и показать, где она блуждала, показать место, где разбился самолет, и спасательной бригаде удалось добраться до места катастрофы. Но к тому времени, когда они туда пришли, все остальные люди, которые были в конце концов найдены в джунглях, уже погибли. Как ей вообще удалось упасть с 3 километров и не убиться? Юлиани была пристегнута к самолетному креслу, это был ряд из 3 скрепленных кресел. Она сидела у окна, то есть она сидела сбоку. И она падала вместе с этим рядом кресел. Она помнила, что при падении она вращалась. Фактически Юлиани вместе со своими креслами превратилась в нечто наподобие кленовой семечки с крылышком. Представляете себе, как падает кленовое семечко, оно вращается и парашютирует. Произошло то же самое. Фактически она превратилась в такой парашютирующий объект. Кроме того, Юлиани падала внутри грозового облака, где, как правило, существуют довольно сильные восходящие потоки, которые затормозили ее движение вниз к земле. Опять же, упала она не на асфальт, а на кроны высоких деревьев. И до земли она летела через кроны деревьев, обвитые лианами. И все эти ветки и лианы, запутываясь в ее креслах, пристегнутых к ней, тоже тормозили ее падение, и в результате она долетела до земли, не получив даже никаких смертельных увечий или увечий, которые бы не позволяли ей перемещаться. Но из всех остальных пассажиров она оказалась самой счастливой. Остальные получили более серьезные травмы и не смогли передвигаться, и погибли до того, как до них добрались спасатели. Но, разумеется, Юлиани повезло только в той части, когда она упала с неба и не разбилась. Дальше ее спасение было целиком и полностью в ее руках. Только благодаря ее знаниям, ее смелости, ее решительности и тому, что она без раздумий, без колебаний взяла свое спасение в свои руки, ей удалось в конце концов выжить и добраться до людей. Это исключительный пример впечатляющего мужества со стороны 17-летней девчонки. Юлиани в результате стала очень знаменитой, ее интервьюировали для телевидения, ее фотографировали для газет и журналов. По всему миру разошлись ее фотографии на больничной койке. И в какой-то момент она начала тяготиться своей популярностью и скрываться от журналистов. Ее было невозможно найти, чтобы взять у нее интервью. По мотивам ее приключений было снято несколько художественных фильмов, более или менее смехотворных, которые включали в себя схватки с крокодилами, нападения леопардов, огромное количество гигантских змей и маленьких обезьянок, которые утешали ее под пальмой темными ночами. В конце концов, в 1998 уже году немецкий режиссер Вернер Херзог смог отыскать Юлиани, и он рассказал ей потрясающую историю. Оказалось, что он должен был лететь в том же самолете, что и она. В 1971 году у него были съемки в Пукальпе, и только потому, что у них изменилось расписание, это заставило его отменить полет и полететь в другой день. Иначе бы он был в том же самом самолете и разбился бы тогда в джунглях. И Херзог уговорил Юлиани вместе с ним сделать полнометражный документальный фильм о ее приключениях. Этот фильм называется «Крылья надежды», и он лежит сейчас на YouTube в открытом доступе, вы можете его посмотреть. Основной комментарий идет на английском с довольно сильным акцентом. Юлиани говорит по-немецки и по-испански, и другие люди, которых интервьюируют, говорят по-испански. Я не предлагаю вам смотреть его весь, потому что я, в общем-то, рассказала вам сюжет.
Но просто посмотрите, промотайте и посмотрите на эти джунгли, потому что они вернулись к месту событий, они вернулись к месту катастрофы самолета. И Юлиани показывает вам эти джунгли, по которым она пробиралась, ручьи, по которым она шла, речку, в которой она плавала вместе с крокодилами. Вы почувствуете, что это не просто сказка о девочке, которая упала с неба. Это реальная история, это реальный пример впечатляющего мужества и отваги. И такие примеры помогают нам в тяжелое время не терять надежду и не забывать о том, что мы должны надеяться на себя, быть оптимистами и никогда не сдаваться. Берегите себя и не сдавайтесь. Всего вам доброго. До свидания.